Дорогие подписчики, с вами Чалышев Сергей, магазин magicwand.me, magic-wand.me. Сегодня я расскажу вам про упражнение Кегеля для мужчин. Давно обещал, некоторые люди спрашивали, особенно после упражнения Кегеля для женщин. На самом деле, по другое название их это упражнение для мужского пролонгированного оргазма. И да, в первую очередь ставятся две задачи. Это пролонгация самого секса и пролонгация нашего оргазма. Да, он может быть 3 минуты, у меня, например. В начале это примерно 30 секунд. И да, он еще у нас и составной. Об этом я тоже расскажу. Он у нас как бы тоже некоторый мультиоргазменный. Это собственный опыт плюс некие академические знания, а также большое количество общения меня с моими подписчиками, которые делали эти упражнения и вполне себе добились таких же, а иногда даже и лучших результатов, чем у меня. Скажу сразу, те, кто затратит на эти упражнения больше месяца, уже смогут долго не кончать. А те, кто продолжит свои упражнения, обретут как раз ту самую возможность кончать долго. Помимо всего прочего, все, кто делает, отмечает повышенную эрекцию и крепкость мужского полового члена. Видео разбито на две части. Вначале будет практическая часть, потом теоретическая, и в конце очень важный момент — управление микромышцами, которые и дают весь основной эффект. Что такое мужской пролонгированный оргазм? Это ряд упражнений для мышц тазового дна. Еще называется лонно-копчиковая мышца. Я уже рассказал то, к чему это приводит, и это не сказка, это вполне себе реальность, то, что как раз у вас и произойдет после упражнений. Я разделил это на 3 этапа. В общем, там это 3 основных кита, фундамента. Это сами упражнения для мышцы, дыхательные упражнения от Монтекче и разбор уже по микромышцам, как ими управлять. Именно это и позволит вам управлять в сексе. На самом деле все эти упражнения нахрен не нужны. Они нужны для одной простой причине. Вы с помощью этих упражнений научитесь контролировать несколько групп микромышц около пениса, которые и позволят вам иметь все вот эти постэффекты озвученные. Зачем нужны упражнения Кегеля для мужчин? Я сейчас открою вам тайну. На самом деле эти упражнения сами по себе никакой функции не несут. То, что вы там себе натренируете, не даст вам ровным счетом ничего. Основная их задача — это прочувствовать и найти нужные мышцы, как я уже и говорил. Именно они позволят вам управлять вашим сексом, стать его хозяином с точки зрения вашей мускулатуры. Причем не только общей, но и микромускулатуры кровеносной системы, что очень немаловажно. Именно это влияет на качество эрекции. Итак, как делать упражнения Кегеля для мужчин? Первую неделю, каждое утро и вечер, вы делаете простое упражнение, пока не бежим вперед. Вы ложитесь, садитесь или стоите, но я всегда делал лежа в кровати, перед сном и после просыпания. Вы делаете 30 сокращений, вот примерно таких. Всех мышц, которые находятся в районе копчика. Не надо пока искать никакую нужную мышцу, вы ее не найдете, об этом расскажу позже. Это была первая неделя. Во вторую неделю вы добавляете еще 2 упражнения. Первое — это вы зажимаете мышцу и держите ее 10 секунд. Считаете про себя. Кто не может 10, держите 5. 10 это в оригинале. Потом вы зажимаете, держите, считаете про себя, например, до 5, распускаете. Считаете еще раз про себя до 5 или 10, сколько вы держали, и зажимаете еще раз. Итак, в оригинале 10 раз. И завершающее упражнение: вы зажимаете мышцу и стараетесь сдавить ее как можно сильнее. Вот именно в момент, когда вы будете стараться сдавить ее как можно сильнее, вы будете очень сильно ее тренировать. Немаловажный аспект: со второй недели подключайте дыхание. В момент, когда вы сжимаете мышцу, вы делаете вдох. Когда разжимаете, вы делаете выдох. Это поможет вам на дыхательной системе. Дыхание для мужского пролонгированного оргазма. С 3-й недели вы добавляете сюда так называемое дыхание яичками. Я лично делаю, это опять же можно делать лежа, сидя, стоя. Я лично делаю в 2 форматах. С утра и вечером я делаю это в душе, и во время дня, в более сокращенном варианте, я делаю это, пока езжу в машине за рулем. Там все равно делать нечего. У меня там играют только книжки, всякие сексологические, и происходят подобные упражнения. С утра и вечером вы делаете 3 повторения по 9 таких вдохов. Сейчас я расскажу про эти вдохи. Утренние и вечерние упражнения делаются с закрытыми глазами. Я сразу скажу, я не сторонник эзотерики, Монтекче, это ближе к йогам и так далее. Тем не менее, эти упражнения
на дыхание по Монтек-Чиа, дыхание яичками, оно действительно работает и дает свои колоссальные результаты. Именно эти упражнения дарят сверхвозбудимость. Я считаю, что дыхательные упражнения воздействуют как раз на микромускулатуру кровеносной системы, которой по факту мы управлять не можем. Поэтому оно, скорее всего, дает свои результаты. Итак, вы закрываете глаза, но если не в машине, закрываете глаза и начинаете делать медленный вдох, при этом стараясь поднимать свои яички. Вы там просто будете напрягать определенные мышцы. Кстати, с какой-то недели яички действительно начнут подниматься. И представляете себе, как бы стараясь почувствовать, что некий легкий холодок и воздух входят в мышцы вашей промежности снизу. Это звучит странно, но тем не менее, как я сказал, это скорее всего работает на неуправляемую микромускулатуру. То есть вы делаете такой вдох, поджимая яички. Попутно с этим вы стараетесь представить себе, что все эти ощущения поджимания и прочего, и вот этого самого холодка, который описывается у Монтек-Чиа, вы как бы поднимаете внутри себя вначале до уровня где-то там паха, живота, и дальше по позвоночнику идете вверх. Значит, когда на первой неделе выше, чем таз, не старайтесь поднять, на второй неделе старайтесь поднять уже до где-то грудной части, и в третьей уже до головы, до мозга. Скорее всего, здесь опять же тренируются нервные окончания нашего позвоночника, подобным упражнениям, завязанным немного на фантазии. В принципе, не старайтесь специально почувствовать, держите все это в голове, с какого-то момента все это начнет приходить. У меня, когда дыхание подходит к голове, начинает ощутимо кружиться голова. Поэтому это вполне себе достаточно чувственное упражнение, в смысле ощутимо. Делаю я его в душе. С утра, в душе, вечером, когда не забываю, и в машине, пока еду. Итак, у вас пошла третья неделя, вы уже делаете 3 вида упражнения и 2 вида дыхания. Одно с утра и вечером, и второе днем, где-то уже не закрывая глаза и не пытаясь впаяться в столб на машине. С 3-4 недели вы можете начать искать ту самую точку на миллион, про которую вы, скорее всего, много где читали. Меня подписчики в свое время задолбали фразами, как ее найти. Секрет, скорее всего, оказался прост. Они все ее нашли благодаря моим же рекомендациям, но только где-то через 3-4 недели. До этого найти ее они просто не могли, потому что, скорее всего, их мускулатура была недостаточно развита, чтобы ее найти. Дальше все ее нашли примерно там, где я и описывал. Чуть выше, чуть ниже, чуть-чуть в стороне, без разницы. Ее нашли все. Итак, идете в туалет, садитесь на толчок, берете палец, прощупываете у себя. Кстати, туда же вы должны будете дышать на дыхание яичками. Нащупываете у себя кость, которая идет ниже члена. Дальше двигаетесь пальцем в сторону ануса, не в анус, это важный момент, в сторону ануса. Как только кость заканчивается, вы тыкаете своим пальцем в мягкую ткань тела. Достаточно ощутимо, там такие болезненные ощущения. И пытаетесь напрягать все свои вот эти мышцы, которые раньше мы тренировали все скопом. Как только вы сможете нащупать эту нужную мышцу, в принципе, вы почувствуете, она будет вполне себе явственно напрягаться. Как только вы сможете сфокусировать свое внимание на мышцах, именно на этой мышце, забиваете на то, чтобы напрягать все остальные мышцы, до этого вы тренируете, считаете, что и мышцы, которые держат член, и вот эту самую лунно-копчиковую, и анальные мышцы, которые у нас сфинктер закрывают, раскрывают, и тому подобное. Но их тренировать вначале нужно все. Потом вы фокусируетесь, где-то 4-я неделя, 5-я, вы фокусируетесь только на этой точке, когда вы смогли ее найти. Раньше, чем 4-я неделя, не надо бросать делать упражнения для оставшихся мышц. То есть на все мышцы вы делаете месяц. С 5-й недели вы можете начинать делать упражнения только для этой точки. Очень легко проверить себя, правильно ли вы нашли мышцу. Если вы пойдете в туалет, сядете на толчок, начнете писать и попытаетесь остановиться, вам будет больно, неприятно и тому подобное. Мы все мужчины знаем, когда нам надо было закончить писать, это очень болезненный процесс. Так вот, если вы можете сделать это только одной этой мышцой, не прибегая к остальным мышцам паха, потому что остальные мышцы сдавят ваш мочевой пузырь, и вам действительно будет некомфортно. Вы будете, с одной стороны, пытаться не писать, а с другой стороны, будете сдавливать мочевой пузырь и пытаться писать. Так вот, если вы нашли нужную мышцу, вы можете всегда легко проконтролировать, ее ли вы нашли. Вы останавливаете мочеиспускание этой мышцой. Тогда это происходит безболезненно.
Еще раз повторюсь, без длительных тренировок остальных мышц вы ее просто не найдете. Итак, мы подошли к мужскому пролонгированному оргазму. С момента вашего начала упражнений Кегеля для мужчин и момента того, как вы нащупали вашу нужную мышцу, вы можете начинать изменять свой секс и онанизм. Экспериментировать проще начинать с онанизма, там работает меньшее количество мышц. Если вы во время онанизма или оргазма, когда ваш оргазм начнет подступать к вам, это только маленькая долика, я еще много что расскажу. Как только он начинает подступать, вам нужно небольшими пульсирующими сдавливаниями, то есть сдавили, разжали, где-то вот в таком вот темпе. Вот в таком темпе вы делаете. Когда подходит к оргазму, начинаете ее сокращать и расслаблять. И это позволит вам удлинить свой оргазм. Честно скажу, через 2 месяца, в общем-то, когда вы уже начали экспериментировать с этим и почувствовали некие результаты, через 2 месяца вы можете забрасывать все, кроме дыхания, нафиг. Оно вам больше не нужно. Как я сказал, сама по себе тренировка мышц ничего не дает, кроме вообще возможности их проконтролировать. Дыхание же сильно влияет на эрекцию, поэтому лучше его оставляйте. Итак, мы подходим к 3-му этапу. Это управление нужными мышцами в сексе и в онанизме. Для вас это новый этап вашего секса. Теперь он станет совсем другим. Итак, поехали примерно сверху вниз. Так, мышца в районе лобковой кости чуть ниже. Она где-то там за ней находится. Ну, считайте, нижняя часть пресса, чуть-чуть ниже нижней части пресса. Она давит на ваши мочевые пузыри и прочее и задавливает нужный кровоток. Таким образом, вы всегда, надавив этой мышцой вниз на основание члена, вы можете задержать свое возбуждение достаточно сильно и остановить накапливающее возбуждение, которое, вот, казалось бы, скоро уже там впереди нас маячит оргазм, но мы хотим дальше продолжить, и таким вот контролем этой мышцой мы можем откладывать достаточно долго наш оргазм. Дальше. Мышца, окружающая корень члена, существует, в общем-то, для тех же особенностей. Когда мы ее напрягаем, наш член сильно напрягается. Это всегда такой момент, все мужчины это умеют делать, сделать так, чтобы член стал очень-очень твердым. Делается вот этими мышцами, которые окружают наш член. Ну, кажется, что эти мышцы находятся внутри члена, но это не так, внутри члена мышц нет. Они на самом деле просто охватывают его корень. Давление этих мышц на член сильно снижает ощущение во время секса, потому что зажатые мышцы блокируют приток крови, а также зажимают наши нервные окончания, и мы меньше чувствуем. Таким образом, мы можем всегда снизить чувствительность в сексе. Нашу, причем, кстати. При этом чувствительность женскую мы повысим, так как наш член станет тверже. Но здесь важно не переиграть. Если вы долго будете ее зажимать, и таким образом будем пытаться сделать его тверже, мы одновременно препятствуем притоку крови к члену. И он, когда мы разожмем, в какой-то момент просто опадет, потому что новая кровь не подойдет, а старая от него отхлынет. С этой мышцой нужно быть осторожным. Также эта мышца участвует в самом оргазме. Она начинает как бы пульсироваться, и ваш член начинает из-за нее сильно напрягаться, когда подходит оргазм. Если вы в этот момент будете расслаблять свой член, вы опять же отсрочите оргазм. Раз. 2. Вы увеличите свои ощущения на головке и члене, потому что нервные окончания не будут зажаты. 3. Вы увеличите кровоприток, и он будет твердым сам по себе. Однако оргазм с ненапряженным членом гораздо сильнее, даже без вот этого сокращения лонно-копчиковой мышцы. Итак, наша так называемая лонно-копчиковая мышца или мышца на миллион. Она делает свои сокращения во время оргазма. Ваша мышечная ткань нагнетает давление во всякой вашей этой кровеносной системе, водно-капиллярной системе, которая связывает сперматоки и так далее, простату и прочее. И в какой-то момент давление оказывается очень высоким, и вы выстреливаете. В этот момент эта мышца как раз чувствует прохождение спермы. И поэтому поэтому мы испытываем тот самый оргазм. В принципе, прохождение спермы ей не требуется. Ей достаточно быть в сверхвозбужденном состоянии. Поэтому, когда наша сперма, когда к нам подходит оргазм, мы начинаем краткие сокращения, ее расслабление, ее сжатие и расслабление, и тем самым не даем себе остановить оргазм,
мы его продлеваем. И так мы можем делать сколько-то секунд, постепенно это идет больше, дальше и больше. То есть поэтому я и сказал, в какой-то момент остальные упражнения можно отбросить, потому что дальше вы будете постоянную тренировку делать в своем онанизме и сексе. Чем дольше вы будете делать эти микросокращения этой мышцой, тем дольше будет длиться ваш оргазм. И мы сейчас подойдем еще к одним мышцам. В какой-то момент оргазм упадет, но если вы все делали правильно, ваш член не упадет после эякуляции, вы сможете продолжить заниматься сексом. И вот здесь, после затухания основного оргазма, который будет происходить долго, при этом сама мышца будет наращивать свою чувствительность и замещать собой новый пласт оргазменных удовольствий, оргазменных ощущений. И здесь мы подходим к мышцам около ануса. Эти мышцы, помимо того, что, как я сказал, если вы не будете прекращать делать эти пульсирующие движения, они в какой-то момент начнут напрягаться, сжиматься, сдавят вашу простату, и вы получите еще и третий вид оргазма, это простатный, совершенно при этом не стимулируя саму простату. И у этих мышц есть еще одна особенность, они также влияют на нашу возбудимость, потому что давят на простату. И ими мы можем также управлять во время секса и сдавливать ими нашу простату. Самое простое научиться управлять ими, это подавать свое тело вперед, либо назад во время фрикций. Да, все мужчины двигаются вперед-назад во время фрикций. Но если вы выпятите ваш лобок вперед во время фрикции и не будете его сильно зажимать, он будет все время смотреть вперед, а двигаться вы будете за счет других мышц, вы таким образом сдавите себе простату и будете получать больше удовольствия. Опять же, если вы сделаете больше угол, то есть отдалите свою жопу назад, то есть так мы передвигаем жопу вперед, получаем больше удовольствия. Мы быстрее кончим, мы ярче испытаем оргазм. Если вы отдалите свою попу, давление на простату уменьшится, и таким образом вы отдалите свой оргазм и уменьшите от него удовольствие. Да, то есть получается, что сексом мы в основном занимаемся жопу назад, а потом в какой-то момент, или свободно, когда мы чувствуем, что мы сейчас не кончим. И в какой-то момент, когда мы хотим испытать прям бешеный оргазм, мы подаемся вперед и начинаем делать фрикции с тем, что мы пытаемся выпятить вперед наш член, если так сказать. Сложно объяснить. Вот эти 4 формы позволят вам дальше заниматься собственными исследованиями, и оно само по себе, они все увеличат ваш оргазм и принесут вам просто бешеный контроль во время секса. Также во время секса не забывайте про дыхание. Оно тоже будет влиять на ваше возбуждение и силу эрекции. Здесь есть еще одна особенность, я должен про нее сказать. Сухой оргазм. Есть небольшой нюанс. Сам я до него никогда не доходил. Но один мой подписчик очень был им сильно увлечен. Мне это просто было не нужно. Я не видел в этом никакого смысла. Мой один подписчик был им увлечен, даже добился. У него были мультиоргазмы, причем не эти 3, а вполне себе обычные. Но примерно через месяц таких упражнений, когда он не давал себе кончить и испытывал свои оргазмы, у него случились проблемы с простатой. Да, потому что жидкость там задерживалась, простата увеличивалась в размерах и ничего не происходило. Поэтому я не рекомендую вам экспериментировать в сторону сухих оргазмов. В управлении всеми этими мышцами есть масса нюансов. Их вы узнаете уже самостоятельно, для этого я вам не нужен. Потом вы сами станете себе маленькой лабораторией для исследований. Ну а те из вас, кто хочет всего быстро и сразу, есть один способ, как достаточно быстро начать контролировать нужную мышцу. Я уже показывал этот прибор в упражнениях Кегеля для девчонок, я тогда его презентовал, там можете посмотреть подробнее, с телефона, подключаю его к телефону. Смысл простой. Вот этот девайс заряжается, подключается к телефону, вначале включается, подключается к телефону посредством Bluetooth, соединяется с электродом, вот электрод, это мужской как раз электрод, он помещается, уж простите меня, в анус. И дальше он смотрит, какие мышцы напрягаются во время упражнений. Упражнения у него все сделаны на экранчике, там все бегают какие-то пчелки, летают, что-то там, их 4 штуки, любой найдет на свой лад и вкус. Данный электрод вставляет, и дальше тренажер смотрит только на мышцы, которые находятся рядом. Если вы пытаетесь управлять мышцами таза, более широкими тазами, ляжками, чем-то еще, прессом, он этого не увидит. Он увидит только расположенные рядом мышцы. А нужные нам мышцы как раз и расположены рядом с ним. Вот это будет самый простой и быстрый способ определить, как быстро кончать. Называется он калибри.
Вот, есть у меня в магазине по ссылке в описании, можно будет приобрести. Ну и в конце ролика тоже будет ссылка на него. Надеюсь, я удовлетворил ваши знания и тем более объяснил, как достичь мужского пролонгированного оргазма и мужского пролонгированного полового акта. Теперь упражнения Кегеля для мужчин доступны и вам. И пишите свои результаты в комментариях. Также всегда напомню, я всегда жду больше комментариев, почти на все из них я отвечаю. И мне очень нравится, когда вы мне пишете. С вами был Чалосов Сергей, магазин magic-one.me, а с вами я прощаюсь до своего следующего видео.